Рассмотрим еще один храповик. Этот храповик тоже с выступом, с зубом так называемым. Его отличие от предыдущего храповика то, что он изготовлен из другого материала. Как правило, храповики изготавливались либо металлические, бронзовые, либо пластмассовые. В нашем случае мы видим не просто храповик с выступом, с зубом, декадно-шаговый АТС, но еще и он в сборе. То есть с обратной стороны мы видим, что здесь уже прикреплена гребенка направляющая, вот она. И с противоположной стороны мы видим гребенку храповую. И одна и другая гребенка, вот если одна гребенка у нас выполнена из металла, вот она с правой стороны, то храповая гребенка, основание крепления выполнено из металла, а сама она выполнена из этого же материала, что и храповик. То есть она пластмассовая. Чем отличие этого храповика пластмассового от других храповиков, несмотря на то, что он изготовлен в сборе, то есть у него уже здесь прикреплены две гребенки, их не нужно крепить, они уже здесь есть. Кроме того, что он в сборе, его отличие в том, что он изготовлен из специальной пластмассы. То есть есть пластмассовые храповики производства Чехии в свое время. Они были просто обычными храповиками, без гребенок, без одной и без другой, то есть они крепились отдельно, эти гребенки. Его отличие от предыдущих храповиков именно в самой структуре пластмассы. Потому как чешский храповик, самый простой храповик, он со временем усыхал. То есть пластмасса со временем усыхала, и внутри вот мы видим здесь вот это вот отверстие. Вот это отверстие становится меньше. Соответственно, его нельзя было одеть на ось ротора, он по ней не ходил. И так как он усыхал, усыхали непосредственно сами грани, то есть сами вот эти зубцы. В нашем же случае этот храповик в сборе, этот храповик производства России. То есть в свое время его изготовили в России. Причем удачно подобрали пластмассу, что со временем она не только износостойкая, но она и не усыхает. То есть в данном случае вот этот храповик, если мы его сейчас поставим, он без проблем встанет на ось ротора и будет работать. По вопросам приобретения храповиков и получения дополнительной информации звоните по телефону 050 588 18 38. Еще раз напомню телефон 050 588 18 38.